На Кубани в очередной раз прошел обмен культурными традициями между бородачами и местным населением, завершившийся масштабной потасовкой с участием 60 человек, которая перешла в перестрелку. Разъяренную толпу удалось успокоить только силам правопорядка, прибывшим на место событий. Как все происходило и чем все закончилось, мы и расскажем в нашем выпуске. Подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Поздним вечером в поселке Афипском, предместье Краснодара, вспыхнула массовая драка между представителями одной из кавказских национальностей и местными жителями. Инцидент произошел около местного дома культуры, где обычно собирается молодежь. Словесная ссора переросла в конфликт между приезжими с юга и местной парой. Причиной ссоры стало настойчивое желание кавказцев познакомиться с девушкой, несмотря на присутствие ее парня, что не остановило романтически настроенных гостей. Вчера 5 кавказцев докопались до молодой пары. Хотели познакомиться с девушкой, но после отказа избили парня, и понеслось. Весь поселок втянулся в этот кипиш, эмоционально поделился один из участников. После нападения на молодого человека информация стремительно разлетелась по поселку, где возмущенные жители, уже сталкивавшиеся с агрессивным поведением приезжих, объединились для ответа. Дополнительное напряжение внесло то, что был вечер субботы, и многие участники ситуации были под влиянием горячительных. Вот что писали в местных пабликах. В наш тихий и мирный поселок в последнее время прибыло множество приезжих. Жители живут в страхе и ужасе, их совершенно невозможно контролировать. Особенно беспокоимся за детей, одних на улицу просто выпустить страшно. И вот чем все это в итоге закончилось. Очень хотим привлечь внимание к этому случаю. Такое нельзя оставлять без внимания. Очевидцы сообщают, что к месту конфликта на улице Победа прибыло около 60 человек, и почти сразу началась драка. Участники перекрыли дорогу, вызвав заторы. С учетом численного превосходства местных жителей, приезжие решили использовать оружие. Очевидцы также отмечают, что многие из приехавших имели при себе ножи. На видео в соцсетях слышно, как местные выкрикивают «один за всех и все за одного». Точное число участвовавших в конфликте до сих пор уточняется. Лишь чудом удалось избежать трагедии, вовремя прибывшие на место силовики смогли пресечь массовое столкновение и предотвратить жертвы. Пресс-служба местной администрации прокомментировала случившееся следующим образом. Согласно информации от правоохранительных органов, столкновение произошло на бытовой почве из-за девушки. После поступления сообщения о происшествии на место оперативно прибыли полицейские наряды, которые прекратили драку. В настоящее время все ее участники разошлись. Никто из них не обращался за медицинской помощью, и никаких заявлений в полицию не поступало. Активные участники конфликта были зафиксированы полицией, их всех допросят, и по итогам будет принято соответствующее процессуальное решение. Очевидно, что жители устали от наглости и безнаказанности приезжих. О национальности зачинщиков не сообщается, но в местных пабликах распространяется информация, что это были, в кавычках, чехи. Этот замес с чехами, которых привезли работать на НПЗ. Пишет Алекс. Примечательным является то, что избитый южанами молодой человек не стал обращаться за помощью к правоохранительным органам, очевидно, считая это бесперспективным, и обратился за помощью к местным жителям. Это доказывает, что люди не верят в справедливость правосудия. К слову, вызывает интерес формулировка, озвученная местными правоохранительными органами. В результате предварительного расследования выяснилось, что вечером 7 сентября неподалеку от Афипского ДК группа лиц по предварительному сговору с намерением совершить хулиганские действия и причинить телесные повреждения неопределенному кругу лиц грубо нарушили общественный порядок и общепринятые нормы поведения, выражая явное неуважение к обществу. Интересно, кого имеют в виду под расплывчатым термином «группа лиц по предварительному сговору». Почему-то кажется, что это явно не бородачи. Скорее всего, последние – это неопределенный круг лиц, и, видимо, такими они и останутся. Между тем, большинство приезжих, когда начала приближаться полиция, предпочли незаметно удалиться, тогда как местные остались на месте. Однако правоохранительные органы все же задержали 2 кавказцев, участвовавших в массовой драке. Один из задержанных бурно возмущался тем, что полиция не задержала того, кто его ударил. На это полицейский ответил, что сейчас поедут все. На следующий день утром стало известно, что правоохранители задержали 43 человека. Начато расследование причин массовой драки между жителями поселка Афипский в Северском районе и приезжими строителями. Накануне здесь собралась толпа недовольных из-за поведения гостей поселка. Они кошмарят местных девчонок. Девушки жалуются на наглые приставания.
а позавчера напали на пару, парня и девушку. Те привели друзей, наши местные мужчины возмутились и пришли на площадь, рассказал атаман Афипского казачьего общества Роман Головко. По словам местных жителей, сбор УДК стал последней каплей. Они требуют от местных властей и правоохранителей разобраться в ситуации и принять меры. К слову, уголовное дело о хулиганстве уже возбудили. Глава Следственного комитета Александр Бастрыкин потребовал подготовить доклад о расследовании уголовного дела о массовой драке в поселке Афипский Краснодарского края, сообщили в пресс-службе ведомства. Сотрудники правоохранительных органов успели зафиксировать всех активных участников конфликта. Их ожидает допрос, который поможет пролить свет на детали этого происшествия. По предварительным данным, 7 сентября текущего года возле Дома культуры, расположенного на улице Победы в поселке Афипском Северского района, произошла массовая драка между местными жителями и лицами неславянской внешности, сообщили в пресс-службе Следкома Кубани. Руководитель Краевого следственного управления поручил установить все обстоятельства произошедшего и личности всех участников конфликта, поставив ход расследования на контроль в аппарате Следственного управления. Утром следующего дня стало известно, что практически все участники инцидента были доставлены в отделение полиции для дальнейшего разбирательства. В отношении участников драки возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 213 УК РФ «Хулиганство с применением насилия». По ней драчуны могут понести серьезное наказание вплоть до 7 лет лишения свободы. Расследование ситуации возложено на Краевую прокуратуру. Надо дела заводить не на местных, которые уже не знают, что делать с этими приезжими, и взялись за самосуд, а на иностранцев этих выселять и отправлять к себе в республику, считает местная многодетная мама. Страшно за детей, у меня дочки подрастают, не могу их одних на улицу выпустить. Встречаю и провожаю из школы, хотя старшая уже в 6 классе. По имеющимся данным, в медицинские учреждения никто из участников конфликта не обращался. Информации о каких-либо серьезных травмах среди участников нет. Депутат Государственной Думы, бывший глава Краснодара Евгений Первушов заявил, что массовая драка, которая произошла в поселке Афипском, носит не только бытовой характер. Соответствующий пост он опубликовал в своем телеграм-канале. Пообщался с местными жителями, они убеждены, что ситуация не только бытовая, как пишут СМИ. Возникшую проблему нужно как можно скорее купировать, говорится в сообщении. Также экс-глава города добавил, что сейчас в обстоятельствах произошедшего разбираются не только районные власти и правоохранительные органы, но и руководство Афипского нефтезавода. Очень хочется верить, что наше гуманное правосудие как следует разберется в случившемся и не окажется так, что во всем виноваты лишь местные жители, а белые и пушистые гости стали жертвами обстоятельств и произвола. А что насчет всего этого думаете вы, уважаемые зрители? Делитесь своим мнением в комментариях и не забудьте подписаться на канал, если вы этого еще не сделали. Всем добра, всем пока!